Всем доброе субботнее утро, дорогие друзья! Я рад вас приветствовать на своем канале. И сегодня мы приехали установить печь-камин Коза К9 в эту прекрасную беседку. Ну и как всегда, обо всем по порядку. Ну вот и собрали мы своего помощника, подключили к нему водицы. Сейчас дадим напиться и будем буриться. Вот такая красота получается с помощью этого инструмента. Шайба. Кусочек мы вытащим. Вытащим. Еще один рядок. Пойдем. Напоим коня еще. Маловато, чуть водички. Вот и вторая гильза готова. Ну что, Евгений Валерьевич, как аппарат? Аппарат огонь. А вот работник устал. На спину очень большая нагрузка. Но аппарат, конечно, класс. Сейчас я покажу, какое у нас получилось замечательное отверстие в стене. Вот такое отверстие. Красивое. Сейчас все уберем. Инструмент соберем, порядок наведем. И продолжим установку. Вот и продолбили мы отверстие в стене. Евгений там немножко подредактировал. Сейчас приступаем к установке адаптера и шибера. Герметик желательно разогревать, если есть такая возможность, потому что он очень плотный. Уже засунул, вставил. Как-то жарковато даже стало. Намазали герметиком и тоненькой отверточкой ровненько закладываем шнур. Адаптер не болтается. Видите, вот как он болтается сейчас. Сейчас мы его укладываем с помощью шнура. Будет все четко.
Я еще тебе подам. Розеточку? Давай. Все это делается вот такой супер отверткой. Штиль. Давай. Все, заводи, включил. Все. Больше не идет лишний канат, мы обрезаем. Обрезали. Оттолкнули еще чуть-чуть. И все это дело замазываем герметиком. Так, до конца его толкнули. Видите, теперь он не болтается. Мертво сидит. И это очень хорошо. Так ведь, Евгений Валерьевич? Так, вот чуть-чуть подвинься, родная. Вот сюда. Приблизительно. Вот как-то так. Намазали. Вот так должно получиться, все красиво. Все четко. Сейчас будем ставить шибер. Шибер я тоже немножечко на шибер проложу герметик для плотности. Ну как-то так. Лишнее убираем. Герметик этот, если остается, он очень хорошо моется. Водичкой намочить, он слезет, когда подсохнет. Все. А дальнейшем по порядку. Продолжаем монтаж. Как в том мультике. Рамтиром, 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 кирарам. Мы обойдем полмира, не сыщешь равных нам. Да? Правильно же? Все верно. Трамтирам, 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 тирарам. Ты обойди полмира, не сыщешь равных нам. Ты
обойди полмира, не сыщешь равных нам. Трампиром, тиром, тиром, тиром. Вот установили площадку. Сейчас дальше будем поднимать вверх и обходить край крыши. Поехали. Главное постепенно камин подбивать, чтобы краска равномерно давать и сильно не косила, не равняла. При этом детали не лопнут на 100%. То есть постепенный прогрев чугуна. Рекомендуется его проверить 2 раза чугун, сам печь камин. 2 раза по чуть-чуть. Тогда все будет нормально. Вот печь не лопнет, не крутанет, не пройдет, все будет отлично. Ну вот и еще одно сердце забилось. Кстати, очень грамотно сделали. Ручка здесь съемная. Так как ручка движется, ее можно здесь всегда хранить. Он вот здесь вот подошел, взял, открыл спокойно. Сейчас прогреется, тяга пойдет. Собираешься? Да, Пока временно закрыли вот здесь так фартуком, в дальнейшем будет стоять вот эта плита. Хозяин этой прекрасной беседки сам все там вырежет как надо красиво. И из 2 частей вот ее соберет, поставит сюда.
Тяга отличная. Пойдем посмотрим на дымок. К сожалению, дыма-то и не видать. Но тяга крутая. Отлично. Ну вот и все, дорогие друзья. Смотрите, подписывайтесь на мой канал. Будет много еще интересных вещей установлено. Главное, грамотно, красиво. Желаю вам, чтобы в ваших семьях было всегда тепло и уютно. Всего доброго. Пока-пока.